По людей на Кубань. Господи, Кузя. Есть такие люди, которые, живя на Кубани, замечу, которые красятся полный макияж от и до, консилер, тональник, все. И при этом у них жирная кожа. Как можно вообще краситься в плюс 40 градусов, а то и выше, да? Почему такие люди, они ничего не боятся, им вообще глубоко все равно на всех. Мой макияж включает, это вот самый минимум. В первую очередь, это матирующие салфетки, без них я никуда не выхожу. Максимум, что на моем лице появится, это блеск для губ. К нему же карандаш. Я использую SPF, прям база всех баз. Так вот, что я хотела сказать. Девочки, у кого жирная кожа, давайте ей отдохнуть в летний период. Она вам скажет потом спасибо, вы и так все прекрасны и без макияжа.